Привет, ребята! Все, я начинаю снимать влог. И у меня получилось, найти эту карточку, чтобы перекачивать на компьютер. И теперь я так рада, что я могу снимать влоги для вас. И сегодня Ну ладно. Уже все ушли в бассейн, только что я осталась дома, чтобы снять начало этого влога. Сегодня 23 июня, четверг. Вот. Почти 11 часов. И сейчас я уже готова идти в бассейн. Буду, конечно же, снимать в бассейне. И встретимся в бассейне. Мы идем на море. Время 5 часов, наверное, уже полшестого. Мы пойдем на море вместе, с Димой, с кем мы купались. Но они уже, наверное, уже пришли. Stop.
море. По пути домой после моря мы зашли в магазин. И мы пришли, мы не хотим ужинать, потому что я там съела один бутербродик, мы с собой брали. И сейчас время уже практически 10 часов, ну 40 минут где-то. Так, телефон был под рукой. А, вот. Так. Ну да, вот, практически 40 минут. И на этом я влог заканчиваю. Кому понравилось видео, ставьте лайки. Если вы хотите каждый влог, ну, чтобы влог был через неделю, господи, какую неделю, чтобы влог выходил через один день, то ставьте лайки. Давайте под этим видео наберем 20 лайков. Думаю, мы сможем. Так что ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!